Это программа Алло Лекарь и сегодня мы говорим про найкращу диету в И Для вас, как всегда, працює форум нашей программы, где вы также можете ставить власні запитання усім нашим експертам. Форум знаходиться на сайте телеканалу Тонис. Я сегодня ну, чимало запитань. Первое запитание. Пише нам Раиса, 29 лет, в Билла-Церковь. Здравствуйте, дорогая программа Алло Лекарь. Хочется сбросить пару килограмм и вот много слышала о черничной диете. Не могли бы вы рассказать, насколько она эффективна и есть ли противопоказания? Изобелий, как вы ставите себя до монодиет так званых, так когда мы ему, долгой проживушка, а дым тот же самый продукт. Плохо, потому что О. рацион человека должен быть сбалансирован. Мы должны получать полноценные белки, жиры, углеводы, жиры растительного происхождения, углеводы, витамины, кстати, водичку пить обязательно, и это каждый день, для того, чтобы наши все, без исключения клетки, Головной мозг, и сердце, и косточки получали все, что им необходимо для жизнедеятельности. Mm. Поэтому монодиета не годится. Если я правильно вас понял, вы вообще к слову диета-то плохо, плохо. От плохо, относитесь. Не только к монодиетам, а в принципе к этому слову. Правда, плохо отношусь. На самом деле хорошо только отношение мое. Хорошо, хорошо к этому. Только если это человеку нужно на короткий период. Человек перенес тяжелое заболевание, оперативное вмешательство. Да, совершенно верно. И это на короткий период. Доктор назначил вынужденно. И тогда человек понимает, что это ему нужно для выздоровления. В жизни всегда искать какую-то диету, ограничения как выход, как, скажем, расплата за то, что ты вел себя до этого плохо, неправильно. Нужно для себя выбрать образ жизни. Вот это замечательно. И дальше этому следовать. То есть есть треба, так? Обязательно. И чтобы поставить всю крапку на сбалансованном храчувании, так? Мы еще хотели запитать, Евгена, про рыбу, про мясо. Да, да. Вопрос по поводу, опять возвращусь вот к той диете, которую вы озвучили раздельно, но белая белый маленький кусочек белой рыбки какой рыбки? потому что зачастую э, очень много э, рыбы, которая действительно э, продукты скажем так, э, которые но, ну, мягко говоря, мы не знаем, где это Дэвилу было, плавало, да, да, ну, плавало. Где, где оно Скажу плавало, так, где оно кукарекало. Есть замечательный повод, вот как бы такой повод вернуться опять же в те ностальгические годы, когда мы думали, что хек там, ментай это плохие рыбы, хорошие, это чистый белок, жира очень мало, прекрасно усваиваются, замечательного качества рыбы и не растут в неволе. Их можно выловить только в открытой воде, а значит, они выросли своим собственным путем, свою жизнь прошли и попали к нам на стол. Пусть даже через заморозку, но не нужно обольщаться, что та красная красивая рыба, которая лежит как бы охлажденная, пришла к нам в таком же виде. Ее, скорее всего, разморозили, потому что далеко от нас северные моря. Долго доставлять эту рыбу, и никак она не доедет в таком хорошем состоянии. Это даже опасно в конечном итоге летом. Поэтому выбираем рыбу не самую дорогую, но зато это должно быть хорошее мясо, то есть селе, рыбы не должно распадаться в руках, оно не должно быть очень жирным, оно не должно быть наполнено водой. И, следовательно, вот следующие сорта рыб, как я уже сказала, хек, ментай, замечательные рыбы. Еще наши русские рыбы, ну, украинские, скажем так, судак, щука, прекрасные рыбы, белые, нежирные, очень полезные. Дякую. Наступное запитание нашего глядача. больше нам Елена. Уважаемая программа «Алло, доктор», в августе у меня свадьба. Ну, мы витаем. Долгожданное событие. Может, вы порекомендуете какую-то безопасную и эффективную экспресс-диету? А то платье немного жмет. Хочется быть не только стройной, но еще цвет лица иметь, наверное, и я глаза. думаю, что на... Мне кажется, наоборот, что как раз хочется иметь сначала фигуру, но, к сожалению, для многих женщин это важно, но да? Параллельно. А цвет лица это как бы это уже Параллель. мы накрасим, там что-то сделаем. Ну, хорошо с ним. бы, да? Поэтому э, что предпринять нужно? Конечно же, в первую очередь отказаться от соли, точно отказаться от жирных продуктов и жареного, всего абсолютно жареного. Хорошо бы отказаться от мучного, и это летом очень легко. От хлеба, макаронов, от картошки и остаться на вот том рационе, о котором мы уже говорили, ни в коем случае не отказываться ни от рыбы белой, ни он может быть совершенно постного мяса, и может быть яйца два раза в неделю, и творожка, это все употребляем. Но еще одно важное такое ограничение, можно сказать, фрукты, сладкие фрукты, нужно употреблять в первой половине дня. И тогда, с учетом всех этих вот ограничений или, может быть, условий, через месяц, я смотрю, в августе есть еще время, через месяц минус каких-то 5-6, а то и 7 килограмм будет Будет, но цвет лица при этом наоборот будет более розовый, глаза будут блестеть еще лучше, волосы, ногти, все это только станет лучше. Важно? Тут, то есть сукня ляжа, я а Абсолютно. Дякую. Еще одно запытание, моя Светлана, Черниговская область, 37 роков. За последний год с, со 120 килограмм потолстела до 137. С моим графиком работы и стрессами не могу питаться правильно. Прихожу домой в 21.00 и ем. Подскажите, как унять аппетит? Может, какой препарат посоветуете? Или как-то измитирацион, рацион стосовно препаратив. Mm -hmm. Чтобы mm -hmm. страшно все рекламованные да? да. приматы и БАДы, и препараты, чтобы схуднуты. Mm -hmm. Это опять же, мы хотим волшебную палочку, и вот мы красивые, худые, нету таких палочек не существует, таких таблеток, лекарств не существует, без вреда для здоровья похудеть быстро на таблетках, не меняя свой образ жизни, невозможно. Нет пути, в 100% случаев все эти лекарства имеют порою необратимые последствия для нашего организма. Если женщина молодая и весит 120 кг и вес набирает, необходимо обратиться к эндокринологу, гинекологу, гастроэнтерологу. Это точно, потому что дело может закончиться больничной койкой, и тогда Никаких стрессов, никакой работы, а больничная койка. Я думаю, не следует до этого доводить сейчас. Сегодня же нужно обратиться к этим докторам. Дякую, дякую. Еще одно запитание. о нам Аля Днепропетровска, 31 Рик. Здравствуйте, я принимаю инсулин 3 месяца. За это время я поправилась с 48 килограмм до 60. Попробовала много диет, но не похудела ни на грамм. Подскажите какую-то диету, чтобы подходила э, при цукровом диабете, так разумею. Так? Очень хочу похудеть, помогите. То, что беспечно людям, за худнут, и когда есть цукровый, цукровый диабет, что, что делать? Для, для них как раз очень опасно набирать вес. И это очень большая вероятность, потому что инсулин это такой гормон, который, к сожалению, вызывает непреодолимый аппетит. Поэтому э, кушать обязательно нужно, и тем более, что сахар падает, его нужно восстанавливать после укола инсулина. Поэтому диета или рацион, опять же, возвращаюсь, рацион должен быть составлен таким образом, чтобы человек был сыт и при этом не поправлялся. А это значит, что в рационе должны быть белки. Вот тут уж возвращаемся к любимому мясу, да, в рационе больного с сахарным диабетом мясо должно быть обязательно белое ежедневно, твердый сыр нежирный, яйца, творог нежирный, могут быть овощи, которые... С низким гликемическим индексом, это такие как сельдерей, топинамбур, точно не картофель, точно не кукуруза, не корнеплоды, не свекла, не морковь, может быть в очень маленьких количествах. Черника, вот, кстати, замечательная ягода, которая снижает сахар, может быть, не снижает, но точно удерживает в уровне, в пределах нормы. Но точно Полностью расписать рацион, это способен только диетолог, глядя в глаза э, этой девушки, потому что, или женщине молодой, потому что с ней лично нужно работать с учетом всех ее проблем. А но так, если я уже я это, это, это на самом деле опасно для жизни, это опасно для жизни. Я дякую, у нас есть телефонный звонок, мы готовы послушать ваши вопросы. День добрый. Добрый день. Задания, я конечно. хотела такой вопрос задать. У меня гастрододемит, гастрит. Э, я лечу, моторикс принимала, э, борол, э, у меня повышенная кислотность, ничего не помогает, все равно тяжесть желудки, постоянно тошнота. Э, что вы можете посоветовать? На самом деле не с таблеток нужно начинать, и мы это правильно, лекарства нужны и на короткое время для того, чтобы снять острое воспаление. Но начинать нужно с правильного рациона, когда еда будет лечить. Например, все, что обволакивает слизистую желудка, обволакивают слизистые каши на воде, овощные протертые супы, разнообразные пудинги и запеканки – это все способствует заживлению слизистой оболочки, восстановлению слизистой оболочки.